Всем, друзья, добрый день. С вами Фомин Алексей, компания Infinii. И я хочу сегодня порадовать вас совершенно могучими, хорошими, потрясающими новостями. У меня для вас заготовлен сюрприз. У нас сегодня в гостях совершенно мега-человек. Я очень рад, что в своей жизни я встретил этого великолепного руководителя. Это Джон. Он является вице-президентом компании Infinii по вопросам маркетинга и продаж по всему миру. И я передаю слово Джону. Джон, I have introduced you to Russian people, so I give microphone to you, so say hello and let's go. Thank you very much for the introduction, Alexei. And welcome. It's a pleasure to have an opportunity to meet all of you, even though this is an informal meeting. This is the beginning of what I think is going to be a very strong relationship. It's been an absolute pleasure to work with Alexei in the very short period of time that I've worked with him thus far. As you know, as you perhaps don't know yet, we'll have an opportunity to see him much more in the coming weeks. And I am also absolutely thrilled for an opportunity to help you develop a remarkable business for yourselves in this coming year. There's lots of updates for you in regards to Infinii, how Infinii will be able to affect your lives, how we will be able to accept money from Russia, how we will be able to pay you your paychecks. All of those things are in place, but I don't want to steal Alexei's good news and exciting announcements, so I'll let him do that. I'll just stop at saying that, you know, everybody has, sometimes you call it a wish list, sometimes you call it a bucket list, things that you absolutely want to do before you can no longer do things. And going to Russia has been very, very high on my list for many years. And so I'm very excited. Yeah, so let me translate very quickly. So, yeah. Ребят, на самом деле, Джон очень приветствует всех, очень рад видеть нашу российскую команду здесь в сборе и на этом вебинаре, и вообще в команде Infinii. И на самом деле то, что Джон говорит, в последние дни мы с ним работаем очень плотно вместе, и он на самом деле благодарит меня за то, что ему нравится работать с нашей командой, с нашими лидерами. И он, знаете, он говорит о том, что, во-первых, сегодня мы будем делать очень много объявлений интересных. На самом деле он говорит, что, знаете, есть люди, у них есть список желаний или какой-то такой набор желаний, которые есть у каждого человека. И на самом деле у него было огромное желание приехать в Россию и начать взаимодействовать с Россией. И вот то, что сейчас происходит в последнее время, наше взаимодействие, это просто потрясающе. И у нас впереди огромные такие перспективы. Сейчас мы об этом обо всем говорим. Okay, John, so now your turn. Sorry about that. I forgot you got to translate. Yeah, man. So, of course. Apologies. Он забыл, что мне нужно паузу какую-то, чтобы перевести и вам быстро донести то, о чем он говорит. Okay, John. So your turn. My turn. So I guess what's left for me to do is to learn how to speak Russian. That's the first thing I'm gonna have to do. Он говорит, что, естественно, ему придется теперь учить русский язык. И на самом деле у нас сегодня проходит такая неформальная встреча, предварительная, потому что мы, вы знаете, запланировали наш старт на 15 января, сейчас идут подготовительные регистрации, мы сейчас осуществляем все юридические вопросы, подготавливаем и переводы. Мы сейчас об этом поговорим. So, John, can you a little bit briefly announce what is going on now? So, what are happening? I know that the face of this website was changed and updated recently. So, just type of these things, you know? Sure. You know, I'll share one announcement that's very important and affects everybody. Он сейчас хочет сообщить такое объявление, которое на самом деле затрагивает каждого и очень важное. For those of you who have already seen our rewards plan, you know we have six very, very powerful ways for you to make money. Вы знаете, те из вас, кто уже имели шанс посмотреть наш компенсационный план, так как вы знаете, мы имеем шесть источников дохода, совершенно уникальных и огромных. And one of those is something we call elevation bonuses. И нет, and up to $10 million in elevation bonuses as you achieve various ranks.
И на самом деле там очень такой большой есть такая категория бонусов, как подъемные бонусы, и вы увидите, что в сумме там это порядка 10 миллионов долларов. Now, the first significant bonus is at the director rank. And if you hit the важный бонус – это с уровня директора. If you hit the director rank within 90 days of beginning, you earn an extra $10,000. Yeah, да. И он говорит о том, что если вы за 90 дней достигнете статуса директора, то там есть этот бонус – 10 тысяч долларов. So here's the good news. И вот хорошая новость. We do not start the 90-day clock until everybody has their own website, their own replicated website. И вот хорошая новость, вот она, что касается. Мы не начинаем вот этот период 90 дней отсчет времени для наших партнеров до момента, когда каждый партнер не получит обновленный новый сайт. То есть сейчас происходит обновление и подключение. So many of you are starting to build the foundation for your teams now, and you have a very significant advantage because we haven't started this 90-day clock yet. So what it means is many more of you are going to hit this director bonus within your first 90 days and are going to earn the additional $10,000 for a total of $20,000 director bonus. То есть на самом деле то, что о чем сейчас говорит Джон, что так как вы сейчас уже имеете привилегию подключаться и уже растить свою структуру в глубину, так, а на самом деле время, вот этот период 90 дней еще компания не заводит, то есть у вас есть преимущество, больше времени, больше возможностей, у вас уже будет структура. То есть он говорит о том, что большее количество людей достигнет статуса директора и получит свои в общей сложности там 10, еще плюс 10, в общей сложности со статуса директора вы получите 20 тысяч долларов. Бонус. So probably the most important thing that I would like to share, Alexei, is that as a company, it is important to us that we do everything properly and legally in setting our business up in Russia. И как компания хочу сообщить вам, что для нас очень важно, чрезвычайно важно, что рудименты, необходимые вот основные действия для того, чтобы мы установили, построили совершенно легальный, законный бизнес. Правильно на русском, то есть на, ну, как бы в России, допустим, и также касается Казахстана, Украины, то есть на русском говорящем пространстве. So this is going to give them, your members in Russia, a very solid foundation to build a new business on. И вот получается таким образом, что это даст людям возможность иметь стабильный, гарантированный, надежный бизнес, солидный бизнес. То есть то, что когда все изначально идет правильно. As they already know, we have a strong working relationship with Amazon, with eBay, with Google's sales division, which is called Bonanza. And so the way that we do business is going to be something I think that your members really enjoy and are going to look forward to working with. И так как вы знаете, мы имеем очень прочные партнерские отношения, деловые отношения с Google, с IBM, с Amazon, вы знаете, у Google торговую площадку, вот эта Bonanza. То есть на самом деле мы хотим сделать, мы делаем то, что люди получают удовольствие от работы с нашей компанией вместе с нами, и мы вместе достигаем больших таких высот. So with that, I'll turn the time back to you, but I'm absolutely looking forward to meet everyone face to face at some point next year. И Джон говорит о том, что он испытывает большое удовольствие работать с нами, он будет, конечно, хотеть встретиться с каждым из нас лично, потому что это у нас будет много встреч в следующем году, и сейчас он хочет передать мне микрофон, чтобы я рассказал о том, что у нас сейчас происходит. So, John, thank you so much. This is a very, very exciting news, and my blood is like, oh my gosh, I'm electrolyzed, you know, yeah, ready to go, man. I'm glad to hear it. Me too. Я сказал, что у меня наэлектролизован, у меня же там просто, я просто, у меня там шипит кровь, и он говорит, да, и что он тоже, то есть на самом деле классно. Okay, John, so I want to share with people that I bought tickets for Houston, and that tomorrow we have very, very interesting meeting in corporate office in Houston. So then... I'm going to go to another meeting, but it was very nice having an opportunity to speak with all of you for a moment, and I look forward to seeing you soon. Thank you, John. Thank you.
Джон извиняется, он говорит, что он уже свою часть новостей, которые он хотел сказать, передал вам. И поэтому сейчас он передает микрофон мне, и я дальше буду вам рассказывать то, что у нас сейчас происходит. Thank you, John. Thank you for your time. So, thank you. Bye, Roy. Значит, на самом деле, хорошая новость следующая. Я уже купил билет на самолет, и завтра я буду в Хьюстоне, в штаб-квартире компании Infineye. Я встречаюсь с владельцами и первыми лицами компании. Мы записываем видео, мы пройдемся по офисам, мы пройдемся по службе поддержки. Мы зайдем, посмотрим склады, то есть потому что у них есть, так как компания занимается вот этой интернет-торговлей, у них есть продукт, который они как компания закупают для того, чтобы люди могли зарабатывать большое количество денег, используя платформу Springboard. Я знаю, что это очень важный шаг, потому что в интернете, знаете, много разных проектов, вы никогда не видите руководителя, они прячутся за какими-то сайтами, вы никогда не видите, кто владельцы, кто, где эти офисы, где это все расположено. То есть в нашем случае мы, у меня есть возможность, я нахожусь в Америке, то есть буквально там 3 часа перелет, я быстренько слетаю в Хьюстон, пообщаюсь со всеми этими нашими многоуважаемыми руководителями, это очень классно, то есть мы уже наметили, что у нас, какая у нас будет программа, это будет замечательно, и я уверен, что это для многих из нас создаст такую уверенность и серьезную почву под ногами. То есть когда вы сейчас будете разговаривать с вашими потенциальными партнерами, это сделает ваш бизнес абсолютно легким, абсолютно надежным, люди будут подключаться с еще большим энтузиазмом. Я хочу сказать, поделиться с вами некоторой статистикой. Я знаю о том, что происходит на рынке, я знаю, что многие люди ищут возможности зарабатывать легально большие деньги, и вот эта возможность на самом деле просто меня потрясает. Здесь люди могут зарабатывать деньги, даже никого не приглашая. То есть человек может взять себе лицензию на торговлю на Амазоне, на eBay и совершенно спокойно зарабатывать себе деньги, находясь дома или путешествуя. То есть у вас будет приложение на iPhone или там для iPad, вы сможете спокойно контролировать из любой точки планеты этот бизнес. То есть здесь нету никаких физических продуктов, которые вам нужно там контролировать, доставку, растаможку, покупку, пришел продукт, не пришел продукт, отслеживать какие-то там вот эти моменты и ругаться по этому поводу. И это чисто виртуальный бизнес, но тем не менее он имеет дело с товаром, который будет, то есть как построен этот бизнес, что Amazon на себя берет все вот эти моменты по доставке, упаковке, мы с этим вообще не имеем никакого дела, то есть мы просто как партнер помогаем участвовать вот в этой торговле и зарабатываем на этом совершенно классные деньги. Значит, что еще хочу вам сказать. Бизнес элементарно простой. Я уверен, что $60 абсолютно у каждого человека есть. Начать бизнес можно реально с $60. Самая прикольная вещь. Вы подключаете двух партнеров или двух клиентов, то есть двух клиентов, которые хотят пользоваться этой платформой, допустим, по $50, или двух партнеров бизнес, кто хочет развивать структуру, значит, они $60 это будет стоить, вы получаете совершенно волшебный бонус $600, ребят. То есть по статистике вы его получите в период, допустим, как мы вот считали примерно, в зависимости от нашей тоже активности, тем не менее, это будет где-то от 2 до 6 месяцев, вы получаете этот бонус. Меня люди спрашивают, как этот бонус начисляется, откуда деньги, как я подключил только двух людей, откуда 600. Значит, смотрите, как интересно. Здесь компания выплачивает 70% в сеть своим дистрибьюторам. Деньги с продаж этих продуктов компания зарабатывает на торговле. Компания также получает прибыль, то есть потому что мы продаем эти лицензии и так далее. То есть 70% денег компания возвращает обратно в сеть. И 6% от этих денег идут в специальный фонд. То есть компания вычитает 6% и откладывает их на фонд поощрения новых партнеров. Соответственно, имея эти деньги, люди могут, во-первых, ну даже если так разобраться, да, если компания выплатит вам эти $600 в течение полугода, ребята, это считайте, вы полгода бесплатно пользуетесь там, я не знаю, там, продуктами этими, или вы можете просто вывести эти деньги, как угодно, то есть, как угодно. То есть, такого я вообще еще не видел. Что касается бонуса директора, ребята, это просто удивительно. Там на $30 000 всего-навсего сделать товарооборот, это вообще ни о чем. Это просто ни о чем. И вы получаете от компании, это совершенно волшебный бонус. Значит, что еще хочу вам сказать. На сайте появилось очень много обновлений, я хотел поделиться с вами экраном. И
поделиться с вами экраном. Быстро. Сейчас вы видите мой экран. И сейчас мы перейдем на сайт. И это очень классно. Во-первых, поменялась оболочка, как выглядит главная страница сайта. Во-вторых, что добавилось? У нас произошли обновления, то есть у вас теперь есть возможность подключать новых партнеров. То есть раньше вы могли только сами себе купить пакет, например, да? И мы ждали, когда появится возможность подключать новых дистрибьюторов. Я сейчас очень быстро вам покажу, какие тут интересные обновления получились. То есть не все об этом еще в курсе сейчас. Поэтому я хочу быстро с вами поделиться. Здесь, видите, у них счетчик стоит, что 2,5 миллиарда долларов на сегодняшний день электронный коммерц использует эти площадки. Так, кто у нас тут названивает? Так, дальше. Вот мы заходим. И вот здесь вот у нас с вами появился очень интересный отчет. Вот здесь видите, что теперь вы сможете видеть, сколько у вас, допустим, зеленый – это человек, который зашел на пакет 400, люди занимаются. Красный – это кто зашел на пакет 50 долларов. Но самое интересное, что вы можете видеть здесь людей, которых вы лично пригласили. То есть вы, например, можете видеть списки людей, позвонить, созвониться, и вы можете здесь посмотреть людей в своем втором, третьем, четвертом, пятом, десятом поколении. То есть это колоссальная вещь на самом деле. То есть теперь вам проще делать бизнес с вашими партнерами, потому что, во-первых, вы видите, кто у вас в команде, вы видите, кто у вас активный, кто не активный, кому нужно сделать, помочь подключить пакет на 50 долларов, потому что они зашли по временной вот этой регистрации. Также вы будете видеть торговую статистику, и вы будете видеть статистику развития команды, что само по себе очень интересно. А какие мои перспективы и мои оценки этого бизнеса? Это совершенно волшебный бизнес. Мы прикоснулись к электронной коммерции, которая на планете это примерно 11 триллионов долларов. Миллионы людей покупают в интернете, начинают колеса, кончая там телефонами, люди заходят, покупают в интернете. Имея такой волшебный инструмент, мы все прикоснемся профессионально к этому продукту и к этому виду деятельности. Значит, хочу еще раз вернуться к тому, какая завтра повестка дня. Завтра из корпоративного офиса я сделаю прямой эфир, я скину вам ссылку, я буду отвечать на вопросы, мы организуем так, что люди смогут задавать вопросы, и руководство компании будет на это отвечать. Также мы сделаем видеоролики, а потом все это опубликуем в интернете. И я считаю, что до конца месяца порядка 2000 человек к нам подключится в команду. Это минимум, это очень легко сделать. Это, я боюсь, что это будет сделано вообще за неделю. Что еще хочу сказать. На 2016 год такими темпами я ставлю планы, порядка 150 тысяч человек подключится, будет работать в нашей команде. Еще раз хочу сказать, что те люди, кто сейчас подключается, вы в привилегированном положении, потому что через вас будет развиваться вся электронная коммерция на территории русскоговорящего пространства. Вот. Помогите людям, дайте им эту информацию. Они на самом деле ищут хорошие легальные бизнесы, в котором они могли бы зарабатывать совершенно серьезные деньги. Значит, что еще скажу? Официальный запуск 15 января. До 15 января будут переводиться все материалы на русский язык. С понедельника компания уже выбрала компанию, которая делает перевод, то есть до этого времени они выбирали, какой компании поручить делать перевод. Теперь эта компания уже есть, и переводы начинают делаться, что очень хорошо. Ну вот в целом это те горячие новости, с которыми я хотел вас познакомить. Держите руку на пульсе, мы с вами сейчас начинаем активно работать. Презентацию мы начинаем проводить после 15 января. Сейчас тут предварительная регистрация, потому что у нас еще не все материалы переведены, как я уже сказал. Но уже большой ажиотаж вокруг этого всего происходит. Хорошо, друзья мои, я рад с вами общаться, рад с вами поддерживать отношения. Мне очень приятно, что мы с вами в таком интересном месте и занимаемся, и открыли многие открыли для себя второй источник дохода. Спасибо вам за ваше внимание. С вами был Фомин Алексей. Желаю вам неба в алмазах, хороших новогодних праздников. Сейчас мы все вопросы решим там с выводами, с обучением, с координацией, с презентациями.
все будет в лучшем виде. Это будет очень большой и очень процветающий бизнес. Всего вам хорошего, до свидания. С вами Фомин Алексей, Флорида, Соединенные Штаты. До встречи завтра в эфире из Хьюстона. Пока.